всего-всего поесть. Эластичный, глянцевый. Много-много крема. Прям удовольствие. Крем идеальный. Камень. Крем как кофе мока. Туркестан плитка. Все очень сливочное и шелковистое. Астана розовая.
Крем очень сливочный. Я сделала целую вот эту большую чашечку крема. Думала, ну зачем так много сделала? В итоге осталось совсем чуть-чуть. Я почти все схрумкала, засмаковала. Смотрите, я какая вся. Ой, вкусно было. Насладилась от души. Да, чуть-чуть глотаю. Иначе никак. Но для меня это не критично. Мой организм никак не реагирует на эти микродозы, которые попадают. Раньше я слишком много ела, поэтому я сильно заболела. Сейчас совсем чуть-чуть, может быть. Со мной все хорошо. Но тяга опять появилась, и это плохо. Приятного просмотра.